на базі. Починається Вінниця. Потрошку. Тож ти будеш. Фокус прийти. Нет. Що нет? Це не наші сигарети. Ми не куримо. І не хочемо курити. І не буде так. Бо ми залізницю любимо. Неймовірна краса. Подивіться, люди. О, вже світає. Вінницька окружна. Можна так буде лучше. Чудський звір. Ну, можешь говорить свою любимую фразу. Сам знаешь, какую. Подивіться, які гарні вінницькі будиночки. Это ж Вінниця.
24 автобус. Это же Винница. Ой, ты чай после себя не убрали. Красавцы. Добрий ранок. Добрий ранок. Я вас попрошу. Угу, будь ласка. Ні, не хочу розположитися.
И культурности. Это называют логическое мышление. Я культурности. Мне уже ничего не страшно после произошедшего. Я вже розказував. Було обошло. Он уже ни хрена не скажет. Еще оправдание, еще возможность. Это по поводу Саши, что ты ждал? Если мы попадаем в центр, и ты от этого уходишь больше. Знаешь, как у нас нет. Давайте ударился? Так. Чек завез. Тупик все-таки на Винницком направлении Киевском. Что не поломали стол? Какой стол? Какой стол? Помню, какой стол? Что вы выпендриваешься? Это что ты Саша поймал? Я пойму. Я слежу за безопасностью. Это сразу ревновать. Угу. О, чему тащит. Ой, твои шторки тоже были слышно на видео, все равно выложил.
Польську. Вже поїхав в Польщу. Тільки тронувся. Да. Да, да. Ні, треба посидіти поки. Чого? Не хоче. Все, давай. Угу. Добре, давай.
Запакований. Запакований. Не, ну понятное дело, что можно. Ну уже да, уже вот тільки що поставили висити. Ну так, так нормально. Вот что тоже. Завтракал еще. Может и да, это плохо спала, что це ужас якийсь просто. Хорошо, давай.
Подписывайтесь на канал. Подписывайтесь на канал «Дорожные путешествия» и смотрите его капель на окне. Зараз буде Калинівка. Там де склади побахали. Це летимо. Казатин через полчаса. Козятин через півгодини. Потом посидим еще. Пойдем постель. Посидишь, а пойду постель. Лесь, у тебе телефон розряджений. Ну як хочеш.
раньше был еще Мерседес. Они Мерседес это офигенная была свет. Он ловил цвета, вернул телефон, даже задержку. Вот он ловил цвет. Потом я Да, но у тебя уже школу зарядку платят. У тебя все вот эти видите, я понимаю, что уже 100 раз. Это же самое охрененное место. Очень. Опять же, города, которые для путешествия не классные, да, но города, которые по уровню жизни, ты помнишь по стоимости продуктов в Измаиле, сколько там стоит? Не 4 пончика, только 84 гривны обошлись. Ну нахуй не забыл. Она моя.
Да, да. Посадите так ему под нос. Я сейчас нашмаляю так, что мало не стало. Сами предложили. Ну, предложили, но Ничего не знаю. Я даю. Оружие, пусть. Дайте, давай. Ну, правильно, шмая. Так, вот Через 20 минут. Через 20 минут мы уже в Голландре сейчас проезжать будем. Думаю. Еще какое-то красивое село. Козляки. Знаете, я подумала? А мы такие даже же были на этом поезде, с Одессы. А не на этом? Вот он, на котором мы были. На 48-м. А это? Это Киев знает. Он тоже через... А тебе и Киев, да? Ну, тебе едет через Черкассы, говорю, через Черкассы, через Москву. А это едет через Котовск, Винницу. Мы даже не знаем, это мы совсем по-другому поедем. Не через вас, а через ребенка. Это 140. Тот поезд уже с ребенком отчалил. А то есть, мы поезд не через Винницу, а через ребенка. Сильно увеличить сделать нам машину. Они будут окупаемы. Тут очень мощный маркетинг нужен. Чтобы баблишко капало. Потому что ты понимаешь, что чем больше расстояние поезда, тем больше нагрузки на тележки, на другое оборудование вагон. Это все денежки. И маршрут должен быть окупаемым, чтобы это все обслуживать. Ну, тоже было. Либо привлекать хорошего инвестора. Но потом уже ему отдавать бабки. Со временем. А ты тогда? Что? Уже все, уже сижу. Ну, пойду. Что тоже в окно посмотреть? Хорошо. Идеальная идея. Вот тебе и решение. Такой немножко. Как раз программист. Ну, такой идеально лазит. Так не тяжело? Нет. А честно? Трошки. Трошки по голосу слышно, что не свободно говорит. Все нормально. Голландри. Смотри, Голландри. Оленька. Там сюжета нет. Ну как? Голландри, потом еще станция, потом Казань. Не сказать. Видите, просто Казань сколько? 14. Подожди. 8, 38. Полставщина 10. У нас еще до Казати на полчаса. Мы так уже опережаем график. Раньше служебка все остановки содержала, а сейчас нет. Которые мы проезжаем мимо. Красиво, солнышко. Очень Нет.
доехали. Мы возмущаемся. Она возмущается. Решеточка.